Раздумляючи про лёс айшину, не могу змириться с трагизмом народного існування. Я йшов здалеку, і одночі прийшов у засонений город нащадков Литвинської величі. І спинилося серце. Неужо так можна упасть? Я ныне ведали ничего. Кто я? Откуль пришли? Куды идут? Я ныне идут никуда. Я не давно не змагаются за родину, за себе, за народ. Я ныне ничего не чули про князство, про потоп, про великое існование. Я не слухаюсь своих нищителей. И ненавидеть свое. Им бессенсовно и небеспечно про это казать, бо могут донести нищителю, как забить. Пойдем, однако, на широкий шлях, где проносятся кони и оседая пыл. Мне по сегодняшний день гучить в ушах звон подков. И доносится ветер великого князства. Белый рыцарь. Идучи по дорозе, я споткал вершника у белым плащи на червоном коне. О, рыцарь, кого стережешь? А ветра шукаю у поля, мой брат. Нема уже ветра, кажу. И не будет, и поле битвы лесом поросло, и я спынился, как показать ему древо. «Не спыняйся», — сказал мне белый рыцарь, — «иди, твое поле шлях, спынишься, и вырасти лес на шляху», — сказал и пришпорил коня. Дорога у один бок. У країні глухих, ідучи по гостинці со словами, я споткав ведущого поэта. «Куди ти йдеш со словами?» – промовив я мне. «По смерть у країні глухих!» Не сказал я ничего у отказ мудрацу. Иду себе, ты иду, одиной своей дорогой. Шлях. Нема ничего тяжейшего, як бачить, что справа, якой присвятил життё, падая, разбурается на вачах. И все твои выники руйнуются у трус. Рагочуть вороги на попелищах. Але не опускаем рук, не спыняемся, бо только коли выйдем на шлях, убачим будучи. Отчиняю Евангелие наугад и читаю. Гэтак чалавек павінен разумець нас, служак Христовых і аканомам таямніц Божых. Тады я сабе напісаў: хто служыць цёмнаму народу, то і рана ці позна, і ім будзе забіць. Вучэнне яго растаптана. Таму стацца служэннем павінна асвет. Гэтыя. Калі я казаў пра нішчэнне айчыны, вочы ёй былі спакойны, нібы гладзь вады. Выхадцы, не абзывайце народ, ён лепшы за вас. О, вы такія разумныя.
справа ведущих не обураться сляпыми, а допомогчи им бачить. Бягуть годы так хутко, и по-ранейшему покутує наш народ. Тяжко, але есть сенс. Восьмидесятые годы – часы великих перемен. Баланс громадства уже изменился, и дух свободы обновился. И засвятилась надея життя у неволи панацея. Что нашей пришлости прибудет? И сердце каже, может будет, гей-гей, наперед, может быть, по конях хупить, говорить. И вот же сталася яна. Небы маланка из-за окна блеснула наша революция. Мы незалежность здобыли, головная ейна резолюция. Мы смолотили черную сграю одним маленьким авангардом. Да як же крепость утримать, и где нам силы той набрать? И вспомнил я, ах, милый Коська, уже спорхнели твои кости. Ты б нам помог, мой милый Косю, ты прискакал бы, дай Бог ноги. Кого еще просить подмоги? Мне дал Господь выпробование, тут наивеликшее вызвание, с моей краиной разлучиться и на чужине залучиться. Пожил, поездил я по свете, якое мытарство, поверьте, але не у гэтым сэнс блукання, души сболелы в'яднанне. Ни земли и ни краины няма лепше в свете, чем Беларусь, а мы ее дети. Як кто не ведая говорить, иди, якое глупство порыть. Да нам не треба говорить, усё ж бо мусим перажить. Вачыма уласнымі пабачыць, вушамі уласнымі пачуць. Глухія праўды не ймуць. Людзей жа добрых ёсць на свеце, і шмат мне сілы Бог паслаў, каб я ў свеце не прапаў. Ды сярод іх найлепш свае, дзе і з паўслова розум тне, і ў разумення ў галаве, і сэрца к сэрцу прахіне. Удзячны ім у тишине, у чужине. И часто думаешь тады, як добра все могли бы жить, и песни петь, и не тужить у нашей доброй стороне. И треба статься на чужине, и бачить стуль, як день мене. И солнце катится за краем, який для нас остался раем, який зробився нам здоровьем, над видмом тенью безголовью. О, любы край, где сердце сховано, недосягаемо за любовью. Теперь чужинец ладит ловы и ненавидит нашу мову. Одна ненависть у пашани. Кто ненавидит нас, той лепший, публично ладит свои клепши. И кто подумал, что дурнота набудет стольки пашаноты, и что чужак залезе у хаты и понаставить свои краты. Мой любы краю, ще вясною, як назывался ты Литвою, у тым далеким, смутным часе, лепей было б с тобой мне статься и на концы, каб я змагаться. Мой корт, дрыган, ты моя жидка, и Богородица пануй, моей любови выше щитка. Тобе у долони отдаю и перший псальму запою, бо будешь счастье, мусить стать. Не мусим только мы чакать, бо счастье треба здобывать. Одна умова есть для счастья край, любить себе и Бога рай. Без Бога ты життя не маешь, бо сенс життю не познаешь. Коли ж народ свою
себе не любит, то в самогубцах вечных блудит, и понижением шлях свой метит, и прыдет час, себе загубит. Так подымаем очи в гору, зерни у синие просторы, светит, светит зорка ясно, это наша зорка с вами, зихотить над нашим краем. Христос, о наш сподар, светлый пане, не будь хай, як я хочу, бо все у воли Божьей знаю. И об одним тебе прошу, застережи и заховай нам, убираши мою лепту. О, заховай нам наше князство, наше славное господарство, заховай и поможи. Поможи моему народу, сберегчи его природу от кровавого потопа, отродить свою землю. Отведи напад чужацкий, заховай наш род кривицкий, наши песни, нашу мову, белорусскую мову и духовный наш почин, заховай наш правый чин. Христе, Пане, наш сподар, милостився над народом, не покинь его пред Богом, у холодной юдоли колоски сбирать на поле, где чужая сторона. Заступися за краину, нашу милую шепшину, дай землю нам, наше слово, где наш род и вся родня. Дай нам хлеб на что дня. Заховай нам наше князство, наше славное господарство. Заховай и поможи.